Как идут дела. Новости какие в нашем маленьком городке. Всю страну тихонько накрывает вторая волна. Ну а в СКБ пока все окей. Цены повышаются, их цены ужасно растут. Доллар ползет вверх, пугая простых людей. Злобная корона настигает нас всех, как спрут. Ну а в СКБ пока все окей. И никаких волнений, все спокойно в нашем чудном лесу. Никаких врагов, зато множество друзей. Яркий клевый вечер на поляне уже на носу. Знаешь, у нас в СКБ всегда все окей. Не решить нам всех проблем, но можно сбежать на природу от потока плохих новостей. И без тени злых сомнений нам всем прокричать: знаешь, у нас в СКБ всегда все окей. Ла-ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-лай-ла-лай. Знаешь, у нас в СКБ всегда все окей. Ла-ла-ла-лай-ла-лай, ла-лай-ла-лай. Знаешь, у нас в СКБ всегда все окей. Толь рассказать о том, как идут дела. Новости какие в нашем маленьком городке. На костер пришли мы дружно, была не была. Потому что в СКБ всегда все окей. Потому что в СКБ всегда все окей. Ну что, у нас все окей?